кто сюда не приходит, кто сюда не попадает, и в стоматолог, в воинской части, это как? Нонсенс, так сказать. Я сам даже удивился, когда здесь очутился. И, конечно, для многих это очень сильно большой плюс, потому что даже на гражданке не у всех бывает возможность полечить зубы. Финансовый вопрос, это раз. Здесь это все бесплатно, здесь это все оказывается с удовольствием. В день бывает 20-25 человек. Здесь приходят такие бойцы, что Бороться за каждый зуб приходится, потому что там их толком уже их нет. Приходится спасать в любом случае, потому что даже на дальнейшее, может быть, когда-то он там вспомнит, скажет спасибо. Оказывается, терапевтическая стоматология, хирургическая стоматология, профчистка, заболевания слизистой полости рта – Острые процессы, хронические процессы, ургентная помощь обязательно. И когда, допустим, есть эндотическое лечение, то есть назначается тоже день, то есть отводится хотя бы там, час какой-то, чтобы посидеть, как говорится, в каналах и классно все сделать. И реставрация тоже, если есть возможность, если есть материалы, всегда это делается в гражданской жизни. Долгое время стоматологом практикующим. Мне сказали, будешь здесь там долго? Я подумал, что это шутка вообще просто. Я возьму сейчас вещи все и пойду пешком, скажите, где. И когда это я узнал, да, я, я был ошарашен. Спасибо, конечно, волонтерам для, за то, что хотя бы начали нам помогать. Ну, из ничего мы сделали очень много благодаря им. И с этого можно делать спокойно красивые улыбки лечить классно. В зоне боевых действий даже хотя бы там, но людей, бойцов пораненных не выпускают. Есть такие случаи, когда таблетки не помогут, будут только ухудшаться. То для этого хотят сделать придвижной автомат кабинет чтобы хотя бы подъехать на, на расстояние, которое позволяет оказать первую помощь или даже там лечение, то есть даже до, вплоть до и реставрации, если это возможно, вплоть до эндолечения, энергетического. И хирургическое понятное дело то есть, чтобы это было как более мобильно и спокойно себе то есть выезжать то есть надо там, на неделю выехали там. конечно в идеале я думаю это хотя бы чтобы была машина которая рабочая и помогательная потому что на боевых действиях все ведется каждый день все новое, и на подстраховку должна быть еще одна машина в любом случае как ну это по мне это мое личное мнение ну и аппаратура конечно аппаратура она дешевая. Ну и для передвижного стоматокабинета кабинета она немного отличается от обычного кабинета. То есть там все должно быть и меньше, и мобильнее, и быстрее. То есть, чтобы в любой момент быстро сложились и отъехали. Ребята, когда приходят сюда, вот, допустим, кабинет, глаза уже поникшие. Ну, то есть видно, что они уже из измотаны, грубо говоря. А когда у них убирается еще хотя бы -то, та же самая зубная боль, у них появляется энтузиазм, ну, то есть я стараюсь чтобы с ними так общаться, чтобы поднять им настроение, это банально. Они выходят с другого настроения, и как бы человек ну, по-новому начинает потихоньку жить.